Так, давайте. 1. Приготовь. Андрей, ногу поставь вперед. Упор сделай себе. 1. Чтоб ты упирался, да, ножкой. Натяните канатку. Ну, вот так. Упор сделали. Раз. На счет 3. Раз. Ну, если отпустит, то проиграет. Давайте, давайте же поддерживайте пацанов. Давай, давай, давай! Ты на победителя. Да. Давай, следующий, кто с ним? С Владом. Я. А после Илюши я. А после Матвея? Приготовились? Да. Раз, 2, 3. Давайте, ого, Владос. Ничего себе. Ну, споткнулся. Сильный. Все, в следующий раз не будешь. Давай. А ну, Люха, давай, Сюда, жги. сюда, Влад, сюда. Сюда. Владика нету горбов, у нас есть. Ну, поменяйтесь, в следующий раз с ним надо. Ну, давайте, поехали. 2. Подожди, 2, фальстарт. Раз, Вот как машина. 2. Раз, 2, 3. Эх, ой, Люха, сопротивление. И- Нет, ты смотри какой. Матвей, иди сюда, его. А можно их скинуть? О, еще Нет, ты. там я. Слышь, ну он уже подустал. Подождите, а ну-ка, ты отдохни, Можно а ты со львом.